Здравствуйте, мои дорогие любимые! С вами снова канал Элайф. И сегодня мы погадаем на замечательную тему. Кто в вашу жизнь несет разрушение, а кто несет порядок? И у нас будет три позиции. Напоминаю, что видео всегда актуальный момент, когда вы его смотрите. Даже если оно записано много лет назад. Пока я перемешиваю карты, подпишитесь на канал, Поставьте колокольчик и поставьте лайк этому видео. Итак, кто в вашу жизнь несет разрушение, а кто несет порядок? И первая карта будет это вы сейчас, чтобы вы по ней ориентировались, правильно ли вы выбрали позицию. Так, давайте сдвинем. На дне у нас колоды Король Мечей. Это значит, что высшие силы вам посылают какого-то мужчину пообщаться с ним, решить, возможно, с помощью него какие-то дела и призывают вас к порядку, к честности, к самодисциплине. Хорошо. Кто в вашу жизнь несет разрушение, а кто несет порядок или привносит порядок? три позиции. Первая, вторая, третья. Каждая карта может означать вас лично. Поэтому лучше от каждой позиции вначале смотреть первую карту. Итак, для тех, кто выбрал первую позицию. Это вы сначала, да, смотрим, в каком вы сейчас аркане живете. Вы рыцарь Пентакли. Ну, карта неплохая. Она говорит о человеке, кто честный, работает, кто на жизнь зарабатывает своим трудом, кто живет размеренно, спокойно, старается медленно, но верно продвигаться вверх, что в финансовом достатке, что по карьерной лестнице. Рыцарь Пентакли может жить как в семье, так и один. Вот понимаете как? Но сам факт, что это не расторопный, человек который умеет копить деньги и этому человеку важно чтобы все было чин-чинарем да чтобы все было по порядку чтобы во всем был порядок и он всегда старается педантично поддерживать этот порядок старается все вокруг структурировать да складывать правильно поэтому вот если вы такой вот Приятный, интересный собеседник, хороший человек рыцарь Пентаклей, но не очень романтичный. То, ну, вы видите себя в нем то значит, можно смотреть дальше эту позицию. Да? Еще если вы женщина, рыцарь Пентаклей может означать, что в вашей жизни очень важную роль сейчас играет такой мужчина, которого я описала. Но и женщина может быть такой, вполне может быть такой. Когда у нее все лежит вроде как в порядке, по полочкам, дома вроде как прибрано, на работу ходит, с работы приходит, вот день за днем просто идет по пути развития, так скажем, в жизни. Хорошо. Давайте посмотрим, кто в вашу жизнь несет разрушение. Какой это человек, кто это... Вашу жизнь несет разрушение император. Этот человек властный, этот человек очень сильно обладает вот такой вот прям харизмой, настойчивостью. Он никогда не упустит своего. У него лидерские качества завышены. Он может быть даже тираном настоящим. Конечно, это чаще всего лицо мужского пола. Но иногда императором и женщина может быть, если она любит руководить и командовать. Здесь знак зодиака Овен, поэтому император может и его означать, да, или просто Баран Бараныча, человека упрямого, человека импульсивного и в то же время вот очень-очень командующего такого всеми, да, он задает везде свои правила. Пятерка мечей говорит о том, что у вас с этим человеком может быть действительно разрушительный конфликт и э, вражда даже, да, вражда и ненависть. Но также пятерка мечей может говорить о том, что вы уже одерживали победу над этим человеком, но горькую. То есть человек может быть вам даже в жизни не безразличен, но в то же время сделал много гадкого, допустим, да, из-за чего хочется ему отомстить. И жизнь ему мстит постоянно за это. Поэтому вот в вашу жизнь разрушение вносит вот такой вот человек. Ну, конечно, чаще всего мужчина, да. Но может всякое быть, вот я уже повторю, что может всякое быть. Хорошо, кто в вашу жизнь вносит порядок. Здесь у нас вышла карта колесница. Во-первых, колесница может показывать профессию водитель неважно, там пилот, машинист, водитель трамвая, водитель такси человек, постоянно ездящий за рулем. Но самое главное просто вот как бы вводит что-то, да. Также колесница может показывать целеустремленного, яркого человека, который умеет управлять своей жизнью. И, в принципе, колесница – это карта тоже вот кого-то с лидерскими качествами, да? но иногда она показывает человека мужского пола, который находится на расстоянии от вас. Или приезжий человек, или иностранец, гость издалека, да? То есть, вот такое вот часто бывает по ней. Давайте карту здесь добавим. Шестерка пентаклей. Очень прекрасная карта. Она показывает, что человек вносит порядок в вашу жизнь путем помощи вам, содействия. И человек от вас берет ровно столько же энергии, сколько дает вам. То есть, идет взаимный обмен энергиями. И с таким человеком очень легко выстраивать любые отношения, дружеские, рабочие, личные, самое главное, личные, конечно. И такой человек всегда будет опорой, он всегда будет поддерживать, он всегда будет помогать, он всегда будет стараться ради окружающих. Но если окружающие не отвечают ему взаимностью, конечно, может обидеться. То есть ему нужно, чтобы было все поровну. Ну, вот такой человек. Давайте теперь посмотрим знаки зодиака. Какого знака зодиака может быть разрушитель? кто вносит в вашу жизнь разрушение. И какого знака зодиака может быть, кто вносит в вашу жизнь порядок. Так, смотрим. Разрушение вносит стрелец. То есть это не говорит о том, что железно вот прям стрелец, но просто это вот карты на что-то намекают. Да? И порядок кто вносит. Знак Зодиака. Рак. Вот обратите тоже просто на знаки Зодиака. Первая позиция. Внимание. А мы идем дальше. К позиции номер два. Кто в вашу жизнь вносит разрушение, а кто вносит порядок? И первая карта это вы сейчас. Паш Кубков. По этой карте вы ориентируетесь. Вот смотрите, карта показывает кого-то э, артистичного, яркого, творческого кто любит искусство, может быть, да. Это нежный, приятный человек, чаще всего женщина. Но Пашкубков показывает иногда влюбленного в кого-то человека. Человека, который в душе молод. Или просто по возрасту молодой человек, или женщина, или мужчина, это не важно, да. И, конечно, такая тонкая, ранимая натура. Добрый человек, заботливый вы, приятный для многих, кто восхищается как вашей нежностью, так вашей внешностью. И вас легко обмануть. Очень легко, вы доверчивый человек. Но в то же время добродушный и приятный. Да? Я бы сказала так, что пожей кубков все любят. Они услужливые, они не борются за лидерство. Они просто хорошие. Вот вы хороший человек. Если вы себя узнаете, смотрим дальше кто в вашу жизнь вносит разрушение? Какой человек? Королева жезлов. Женщина. Возможно, знак огня или с асцендентом в огне. Но знак зодиака или стихия тут не так важны, как ее нахрапистость, напористость, лидерские качества. Если она с кем-то соперничает, своего не упустит, будет давить до конца каких бы то ни было соревнованиях с королевой жезлов лучше не сталкиваться, потому что вот вы не лидер, а она точно лидер, она стерва. И, конечно же, ну, не зря она тут выпала, да, они часто бывают вредят другим людям просто потому, что вы в чем-то ей переходите дорогу. Так, смотрите, четверка кубков показывает, что может быть, сейчас она не совсем обращает на вас внимание, но может стать настоящим разрушителем, если вы ну, начнете переходить ей, допустим, дорогу. Если уже перешли, конечно, она уже да, разрушает или разрушила уже все, сейчас уже не обращает внимания на вас. Или у нее пауза какая-то, да. Ну, а если вы еще не ну, только собираетесь кому-то дорогу перейти, да, лучше не стоит. Честно вам говорю, лучше не стоит. Тогда может все до основания расхлестать. Смотрим, кто в вашу жизнь вносит порядок. Порядок. Ой, падают карты у меня. Падают карты. Кучей целый пол -колоды упал. Так, кто вносит порядок? Солнце. Ну, во-первых, это может быть ребенок. Сразу говорю. Вот если в вашей жизни будет ребенок, есть ребенок, знайте, что с появлением ребенка или с его присутствием в жизни приходит порядок. Но также Солнце это знак Льва, да, опять же, яркий, приятный, интересный, человек, любящий быть в центре внимания, творческая натура, позитивчик, экстраверт может быть, как мужчиной, так и женщиной. но в любом случае, человек очень-очень приятный такой, да? Следующая карта – королева кубков. Человек может быть либо связан с женщиной какой-то знака воды или с асцендентом в воде. Ну, допустим, как связка знакомства да, с вами. Либо это может быть женщина, да, очень приятная внешне, красивая такая, нежная. Вот. И карты, они показывают, ну вот, знаете, настолько доброго, вот такого вот отзывчивого, щедрого человека, что, ну вот как психолог даже этот человек, он может и выслушать, и в то же время показать вам, да, свою яркость, вот эту позитив какой-то, что, конечно, такой человек может привези, принести порядок в вашу жизнь. Это вполне реально. Я, когда вижу такие карты позитивные, я понимаю, что осчастливить можно кого угодно таким человеком заходит в помещение и все озаряется вокруг. Улыбка появляется на лице. То есть именно такой человек. Настолько хороший. Так, давайте теперь посмотрим знаки зодиака. перемежаем. Кто вносит в вашу жизнь разрушение, а кто порядок? Мы достанем два знака зодиака. Для намека. Я не говорю, что железно должны совпадать, да? Ну, намек хотя бы. Так, кто вносит разрушение? Знак зодиака Козерог выпал. То есть человек с таким знаком зодиака может вносить в вашу жизнь разрушение. Теперь порядок. Знак зодиака Дева. Вот эти два знака зодиака для вас вот тут вот прям играют большую роль. Знак зодиака Козерог разрушение, знак зодиака Дева вносит порядок в вашу жизнь. Обратите на это внимание. Между прочим, вот даже эти знаки зодиака могут, могут быть и не связаны с теми картами, что я рассказывала. Может, два разных человека быть, да? Ну, просто обратите внимание на это. А, ну, идем к следующей позиции к номер три, да. Кто в вашу жизнь носит разрушение, а кто порядок? И первая карта это вы на сегодняшний день, чтобы ориентироваться, правильно ли выбрали позицию? Вы туз пентаклей. Это человек, который принимает сейчас дары от Бога вы на пороге чего-то прекрасного, блистательного, на пороге удачи в жизни. Или уже находитесь в волнах удачи, изобилия и счастья. Щедрый человек, добродушный, рубаха парень или рубаха девушка. Ну, кто может себя там, не знаю, снять последнее и отдать кому-то, кому нужна помощь. Да? Человек искренний, человек, привлекающий в свою жизнь изобильную энергию просто на основе своей доброты. Привлекательный для противоположного пола и просто для дружбы. Ну, в общем, вы на позитиве на самом деле. И сейчас вы экстравертивная. То есть вы не замыкаетесь скорее в себе, а больше общаетесь или будете общаться в скором времени с людьми. Если узнали себя, смотрим дальше. Итак, кто вашу жизнь носит разрушение? Сначала смотрим. Кто разрушитель? Иерофант. Иерофант – это очень правильный человек. Он может управлять людьми. Они обязательно ему подчиняются. И с другой стороны, у него есть идеология, которой он следует. И он никогда не нарушает ее. Соответственно, человек может разрушать на основе чего? Ну, вот, например, давить религии. Да, вот у нас а, религию надо соблюдать. Все, вот эти все правила там. Молись, дочь моя, дыши, дыши, а пол тебя. Может еще что-то, да, вот быть такое, как директор, начальник. Ну, ну, папа дома может быть, да. Папа, он и есть папа, иерофант. А, может человек просто быть даже вашим мужем. Ну, то есть тот или женой, да, если... Иерофант может и женщиной быть. То есть кто-то, ну, очень правильный, но именно по-своему правильный. Вот не для всех, наверное, да, а именно считающий себя суперправильным. Учитель в школе. И следующая карта туз мечей. Она, по сути, показывает, что этот человек прям рубит, судит, я не знаю, символизирует судью некого. Или того, кто постоянно осуждает всех вокруг себя. И вас в том числе, тем более вас раз он на вас влияет очень негативно, да. Поэтому я вам так могу сказать, что это очень строгий, жесткий и типа, типа правильный человек. Хорошо, давайте посмотрим, кто в вашу жизнь носит порядок. Возьмем наши карты. Кто вносит порядок? Так, семерка жезлов. Ну, вот это вот лидер вроде по натуре, да, как бы с одной стороны. Но с другой стороны часто символизирует любовниц, любовников, да, такой человек. Вот не знаю почему, но семерка жезлов часто символизирует именно таких людей. С кем у вас начались отношения после того, как вы вступили в другие отношения? Ну, бывает такое, что появляется человек, которого ты влюбляешься, уже потом, ну бывает такое, да. И также семерка жезлов просто символизирует сильного человека, мощного, с лидерскими качествами, спорщика, кто всегда отстаивает свою позицию. Вот я с вами говорю, а мимо на дереве ходит белка. Вот ходит, прям шуршит такая смешная, извините, вот. Я на нее смотрю сейчас, <laughs> не только на карту, на белку тоже, да. И вот этот человек, он, знаете, он будет всегда отставить себя, отпираться и, может быть, добавляет вам вот этой дерзости, что ли, какой-то. Ну, например, чтобы вот этого иерофанта переспорить и, наконец, дать ему, ну, жару, да. Следующая карта ⁇ восьмерка кубков. Этот человек может находиться на расстоянии от вас или часто быть в разъездах и искать свое счастье. Но также просто этот человек может жить у моря, например, у воды, просто как символ почему бы и нет. И карты могут здесь показывать как знак зодиака, допустим, стрелец, так и знак зодиака рак. Хорошо, а давайте теперь все-таки знаки зодиака достанем, да? То есть, а какие знаки зодиака карты вот зодиакальные покажут? Кто в вашу жизнь носит разрушение, а кто порядок? Так, разрушение давайте сначала. Вышла карта водолей. Вот этот знак зодиака для вас – может вносить в жизнь разрушение. Обратите на это внимание обязательно. Но это не обязательно, что вот он прям полностью привязан к позиции. Просто нужно обращать внимание на водолеев в жизни, да, потому что может быть какая-то несочетаемость с ними или еще что-то. А кто носит порядок? Давайте посмотрим. Знак зодиака рыбы. Вот с этим знаком зодиака вам по пути и вам нужно с ними больше общаться. Они могут вас чему-то научить и просто быть рядом, позаботиться о вас. То есть обращать внимание на рыб. Вот такой ответ дали карты сегодня. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайки, подписывайтесь, ставьте колокольчик, пишите комментарии. Всем пока и до новых встреч.